Tek Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Kara, Kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur. В Баку при совместной организации молодежного форума, Организации исламского сотрудничества и Агентства по развитию малого и среднего бизнеса при Министерстве экономики Азербайджана прошел форум молодых предпринимателей и инвестиций. Одной из главных целей форума является обсуждение с участием представителей местных и международных организаций, государственных структур, бизнесменов, инвесторов, экспертов, стартапов путей развития нового видения в сфере поддержки молодых предпринимателей и укрепления стартап-экосистемы в Азербайджане, Евразии и странах-членах Организации исламского сотрудничества. В этих целях в рамках форума пройдет выставка стартапов из различных стран. Отечественным и зарубежным стартапам была предоставлена возможность представить свои проекты инвесторам. На мероприятии выступил председатель правления Агентства развития малого и среднего бизнеса при Министерстве экономики Орхан Мамедов на проходящем в Баку Азербайджанском форуме инвестиций молодых предпринимателей, организованном молодежным форумом исламского сотрудничества совместно с КОБИА. Он отметил, что на сегодняшний день зарегистрировано более 1300 обращений, охватывающих различные сферы для организации бизнеса на освобожденных от оккупации территориях. Около 55% этих обращений поступило от иностранных инвесторов и предприятий. Зарубежные обращения имеют достаточно широкую географию, охватывают около 40 стран, включая Европу, Азию и Америку. Около 12 турецких компаний, участвующих в Азербайджанском форуме инвестиций и молодых предпринимателей, желают принять участие в восстановлении Карабаха. Об этом в интервью Мосдружбы отметил президент Исламского молодежного форума Таха Айхан. По его словам, в настоящее время около 16 турецких компаний участвуют в строительстве аэропорта, дорог и инфраструктурных проектов в Карабахе, в том числе в совместном проекте Турции и Азербайджана «Агропарк дружбы» в Зангилане. Молодежь для построения будущего. Такой стала тема нынешнего форума. Мы привезли наших бизнесменов, инвесторов, министров и представителей международных структур из разных уголков мира. Я верю, что на этом двухдневном форуме будут привлечены серьезные инвестиции, и для подъема нашей молодежи будут предложены разные типы финансирования. Ожидается, что инвестиции в агропарк дружбы составят $120 миллионов, отметил Айхан. Азербайджан, являясь активным членом Организации исламского сотрудничества, находится в тесном контакте со многими странами Содружества. По словам директора Национального агентства по инвестициям Кыргызстана Умбриела Темиралиева, его стране есть что предложить Азербайджану. Мы приехали с портфелем проектов, которые мы можем им предложить, а во-вторых, поделиться своим опытом. Не только с азербайджанской стороны брать, но и поделиться опытом. Допустим, по механизмам гарантирования кредитов для среднего и малого бизнеса Кыргызстан далеко вперед ушел в этом плане, мы можем поделиться своим опытом. По запуску ГЧП проектов в Азербайджане это только, насколько я понял, это развивается. Подобные международные форумы дают Азербайджану позитивные перспективы, и мы, опытные бизнесмены, должны открыть широкий путь молодым предпринимателям. Прежде всего отмечу, что такие престижные международные форумы высокого уровня можно рассматривать как источник экономического развития и инвестиций. Как вы знаете, Азербайджан является одной из стабильных стран мира, и иностранные инвесторы узнают о возможностях для инвестирования в Азербайджан, присоединяясь к этому форуму. Конечно, я многого ожидаю от результатов этого мероприятия. Мне также интересно следить за экспериментами и исследовать, что добавить в мои новые проекты. Хочу отметить, что зеленый свет нужно давать молодежи везде. Недавно совместно с Республиканской конфедерацией предпринимателей в здешнем государственном университете мы провели мероприятие, поддерживающее именно молодежные инициативы в городе Мингечевир, Азербайджан. Там была подчеркнута важность развития молодежи в направлении становления как самостоятельные предприниматели. Высокая признательность за деятельность представителя ТАИП от Академии наук Туран. Сабир Тагиев, член Совета ТАИП, историк и ученый, избран академиком Академии наук Туран и награжден специальными медалями учреждения. В Центральном офисе Союза тюркских аксакалов состоялось собрание с участием членов правления организации и гостей по случаю вручения диплома Академии Туран, Академии наук и специальных медалей ученому-историку Сабиру Тагиеву.
На встрече было доведено до сведения участников, что во время визита в Узбекистан делегации ТАИП прошла встреча с президентом Академии наук Туран, известным тюркологом Хайдарбеком Бабабековым. Также было сообщено, что член Совета организации, ученый-историк Сабир Тагиев избран действительным членом Академии наук Туран и награжден специальными медалями Академии за эффективную деятельность в направлении изучения истории и культурного наследия тюркского мира и вклад в развитие тюркского мира. Президент Академии Хайдарбек Бабабеков попросил представителей ТАИП вручить в Баку академический диплом и медали Сабиру Тагиеву. Члены делегации ТАИП выразили благодарность Хайдарбеку Бабабекову за высокую оценку деятельности члена организации Сабира Тагиева. На встрече, состоявшейся в офисе ТАИП, были обсуждены многогранная деятельность и успешные научные исследования Тагиева. Подчеркнуто, что написанные им книги являются богатым источником для изучения истории и культурного наследия тюркского мира. Выступавшие уделили особое внимание исследованиям Сабира Тагиева, посвященным культурным и религиозным памятникам. Представители ТАИП поздравили Сабира Тагиева с избранием действительным членом Академии наук Туран и награждением специальными медалями учреждений и пожелали ему успехов в дальнейшей деятельности. После выступления заместитель председателя ТАИП Эйваз Гунбатов вручил Сабиру Тагиеву диплом Академии Туранской академии наук, медали учреждения и соответствующие грамоты. Мы также поздравили Сабира Тагиева от имени телеканала «Пирамида ТВ» с вручением наград. Mən Şulner köklü, az əsaslı, İskit soylu, Sak ləyaqətli, Hun əzəmətli, Səlcuq qeyrətli, Oğuz nəsilli, Türk əsilli Türkəm. Bununla da fəxr edirəm. Millətim Türk, dilim Türk, dili vətənimiz Azərbaycandır. Mənim ürəyimdən sanki o yaralı... Сабир Тагиев сказал: «Мое награждение является результатом моих заслуг перед тюркским миром, и каждый из вас имеет в этом свою долю. Я очень благодарен, что у вас была возможность поздравить меня сегодня. Я благодарен руководству Академии Туран. Я сформировался в советской системе образования. В то время я не знал, кто я по национальности. Период независимости заставил меня осознать, кто я есть. Я провел исследования, исследовал свои корни. Я пришел к выводу, что я отношусь к тюркской группе. Сын тюрка, мой язык тюркский, моя национальность тюркская. Довожу до вашего сведения, что в 2006 году предложение о создании Тюркского союза поступило из Казахстана, и его основание было заложено в 2009 году президентом Азербайджана Ильхамом Алиевым в Нахичеване. На саммите в Самарканде Турция, Азербайджан, Кыргызстан, Узбекистан, Казахстан, Венгрия, Кипр укрепили этот фундамент. Решительный шаг президентов тюркских стран вселяет в нас уверенность и надежду на будущее. Глава районной организации Совета старейшин дядя Маил отметил, что саммит в Самарканде стал успешным шагом на пути к развитию и единству наших независимых государств. Еще раз подчеркнул, что наши народы – братья. Шарафат Шафа, редактор газеты «Аксакаллар», отметил, что напоминания и советы каждого представителя старшего поколения являются примером для молодого поколения и каждого гражданина. Отмечено, что для нее большая честь быть вместе с аксакалами. Она выразила важность расширения сотрудничества и совместной деятельности с братскими странами.
В Узбекистане, на Манганской области, в Туракурганском районе прошла международная туристическая ярмарка. Желание увидеть мир, узнать его. В основе концепции, которую мы сегодня называем туризм, лежит великая сущность понимания. Нация, пространство, время не являются критерием. Наманган также является землей с большим потенциалом в этом отношении. Внимание заслуживают также исторические памятники области, уникальные природные ландшафты, современный облик Намангана. Внимание, уделяемое развитию отрасли главой нашей страны, является и программным действием в ее развитии. На состоявшемся 22 сентября расширенном заседании видеоселектора под руководством президента был рассмотрен вопрос развития туристической отрасли в регионах, на основе которого определены конкретные поручения и задачи. Это основа для новых шагов в этой области. В частности, на ярмарку была приглашена делегация во главе с акимом Токтагульского района Джалалабадской области Кыргызстана. В качестве первоочередной задачи определен выход на новый уровень сотрудничества между Туракурганским и Токтагульским районами. Приехав в регион, гости впервые ознакомились с деятельностью музея Исхак и Брат в Туракурганском районе. Затем в преддверии ярмарки была торжественно и почтительно встречена делегация во главе с акимом Токтагульского района Акылбеком Тюкибаевым. Сегодня на международной туристической ярмарке представлены уникальные образцы национального туризма Намангана: отели, туроператорские услуги, цветоводство, пчеловодство, текстиль, производство, промышленная продукция, новые направления паломнического туризма, которые становятся драйверами развития, и услуги гастрономического туризма. Если обратить внимание на конкретные цифры, то в 2017 году в регионе было всего 5 отелей. Сегодня их количество достигло 24, а также резко увеличилось количество хостелов и гостевых домов. Это, в свою очередь, способствует увеличению потока туристов. Этот показатель растет с каждым годом. Например, в 2002 году область посетила в общей сложности 2 900 000 туристов. Из них 74 000 иностранцы, остальные местные туристы. В дальнейшем через такие ярмарки туристы и сотрудничество будут еще более расширяться. В 2022 году область посетили в общей сложности 2 900 000 туристов, из них 74 000 иностранцы, остальные местные туристы. В дальнейшем через такие ярмарки туристы и сотрудничество будут еще более расширяться. В рамках ярмарки предложения ясны, цели серьезные. Были подписаны официальные меморандумы с участием руководителей обоих районов. Теперь будут реализовываться конкретные проекты сотрудничества с нашими соседними кыргызскими братьями. После официальных заседаний выставки гости ознакомились с экономическими объектами Туракурганского района. После официальной работы выставки члены делегации ознакомились со специализированными садоводческими предприятиями района. Первым было общество с ограниченной ответственностью «Золотые свежие фрукты». Это предприятие является крупнейшим в районе по садоводству. Площадь земельного участка более 650 гектаров, на котором выращиваются лучшие сорта вишни. Экспорт также широк географически. Продукция экспортируется в Россию, Китай, Корею, Польшу и другие страны. Примечательно, что представители предприятия внедряют нетрадиционные методы ведения хозяйства, то есть сверхинтенсивное выращивание рассады в питомнике. В настоящее время на предприятии имеется 32 000 готовых к реализации саженцев вишни. Эти ростки отличаются раннеспелостью и высоким качеством. Следующим пунктом назначения стала инновационная теплица в районе, занимающая площадь 5 гектаров. Сегодня ООО «Мухаммеджон Билдинг» выращивает помидоры и огурцы. Предприятие поставляет продукцию как на внутренний, так и на внешний рынок. Только в этом году удалось экспортировать более 120 тонн своей продукции. Члены делегации ознакомились с деятельностью этих предприятий и обсудили их опыт. Ювелирная отрасль Турции в настоящее время является одной из развитых в мире. Турция по экспорту ювелирных изделий уступает Индии, Китаю и Италии. Хотя природные запасы драгоценных металлов и драгоценных камней в Турции незначительны, тем не менее ювелирное ремесло в Анатолии начало развиваться еще с IV века нашей эры. За последние 10 лет в Турции значительно увеличился экспорт ювелирных изделий. С ростом объемов экспорта Турция поднялась в общемировом рейтинге индустриальных стран и стала
одним из лидеров данной отрасли в мире. В Турции ежегодно могут производить 400 тонн ювелирных изделий из золота и 200 тонн ювелирных изделий из серебра, но, к сожалению, этот потенциал полностью не используется. Когда мы побывали в провинции Кахраман-Мараш, Турции, посетили цех-мастерскую, где изготавливают ювелирную продукцию из золота. Все процедуры производственного процесса, от сырья до готовой продукции. Основными называются производственные процессы, в ходе которых осуществляется изготовление основной продукции, выпускаемой предприятием. Специалисты нам рассказывали об изготовлении продукции из золота. Здесь сначала плавится сырье. Затем вы измельчаете золото столько, сколько необходимо. Вы разбавляете золото, пока не получите желаемую тонкость. Так как мы готовим золото, которое превращаем в трубу, трубы по очереди разрезаем на кольца и проводим необходимую операцию на хомуте. Кольцо, выходящее из кокетки, получает такую форму. Соединяем отрезанные кольца тонкой проволокой. Затем закрепляем на лазерном станке, чтобы получить желаемый браслет. Так выглядит браслет после лазерного станка. Смоченный в содовой воде браслет свариваем очень тонким способом. Также, уважаемые телезрители, современное производство представляет собой сложный процесс превращения сырья, материалов, полуфабрикатов и других предметов труда в готовую продукцию, удовлетворяющую потребностям общества. Это наш готовый продукт. Мы предлагаем эту продукцию нашим клиентам. В южной турецкой провинции Кахраман-Мараш и прилегающие провинции славятся роскошными свадьбами и количеством золота, которым щедро одаривают будущую невесту. В завершении нашего сюжета предлагаем вашему вниманию приятную новость. Кахраман-марашцы создали золотую маску для невест, вступающих в брак во время пандемии коронавируса. Золотая маска предназначена для того, чтобы обеспечить визуально более приятную альтернативу обычным маскам для лица, что является обязательным требованием для всех присутствующих на свадьбе в стране в рамках усилий по предотвращению распространения COVID-19. Мастер проконсультировался с палатой ювелиров Кахраман-Мараша и своими коллегами, прежде чем создавать золотую маску.
Maşallah. Sağ olun delikanlılarımız, bacılarımız. Кыргызские национальные игры не забываются. Съемочная группа «Мост дружбы», побывавшая на горнолыжной базе Наурус недалеко от столицы Кыргызстана, сняла несколько видео национальных игр. Эта игра называется «Аркан Тартмай» – перетягивание каната. Большое место в жизни кыргызов занимают народные игры и развлечения. Без этих игр также не проходит ни одно народное гуляние или праздник. Находящийся в Азербайджане Гобустан – один из самых известных в мире историко-археологических заповедников. Музей под открытым небом с огромной коллекцией бесценных исторических экспонатов. Заповедник был образован 9 сентября 1966 года. Целью его деятельности является охрана наскальных изображений, курганов и жилищных объектов и их тщательное изучение. Особенно знаменит Гобустанский заповедник своими наскальными рисунками, сделанными в период мезолита. Ежегодно туристы со всего мира приезжают своими глазами увидеть многочисленные произведения искусства, некогда сделанные первобытными художниками. Наскальные рисунки, стоянку первобытного человека, надгробные памятники и многие другие свидетельства прошлого азербайджанского народа каменного века и последующих периодов можно увидеть в горах Гобустана: Бейюкдаш, Кичикдаш, Джингердак, Шонгардак и Шихгая. Наиболее значительными из всего этого списка, безусловно, являются петроглифы, высеченные первобытными людьми на стенах пещер, скалах и каменных глыбах. Они способны поведать путешественнику о культуре, хозяйстве, мировоззрении, обычаях и традициях древних людей, которые уже в то далекое время заселили этот благодатный уголок Азербайджана. Таким образом, в Азербайджане появилась еще одна достопримечательность. Археологами начались тщательные исследования местности. В результате всего было обнаружено более 6000 рисунков на тысячах скал, древние жилища, пещеры и стоянки, около 40 курганов, более 100 тысяч предметов материальной культуры. Наиболее древние рисунки относятся к эпохе мезолита. Однако предполагается, что жизнь существовала здесь и раньше, что позволяет считать Гобустан одной из колыбелей цивилизации. Исследования здесь продолжаются до сих пор.
Среди множества характерных как для азиатских, так и для европейских культур рисунков особое внимание привлекают изображения лодок с гребцами. Это может означать, что в то время жители Габустана были хорошими мореходами. Изображенное на корме лодок солнце позволяет провести аналогию с подобными рисунками, обнаруженными в Швеции, на Урале и в Египте. Согласно древним верованиям, солнце, заходя на восток, за ночь перемещается на лодке, чтобы заново появиться утром на западе. Наскальные изображения Габустана крайне заинтересовали известного ученого и путешественника Тура Хейердала, который несколько раз здесь бывал. Изучая сходные изображения лодок в Габустане и Норвегии, он выдвинул гипотезу, что предки древних викингов прибыли в Скандинавию на лодках с берегов Каспия. Неподалеку от места пребывания римлян находится гавалдаш – оригинальный камень-бубен, представляющий собой установленную плашмя огромную плиту. Из нее постукиванием можно извлечь ритмические четкие мотивы. Считается, что этими звуками сопровождались ритуальные пляски и обряды. В 2007 году заповедник Габустан был включен в список всемирного культурного наследия ЮНЕСКО. Ежегодно его посещают сотни туристов из десятков стран мира. Уважаемые телезрители, мы благодарим азербайджанского кинооператора Афгана Исофа, который для программы «Мост дружбы» снял этот видеоматериал.
Редакция программы «Мост дружбы» получила из Гагаузии, Молдова, гимн праздника Хедерлес. Сюжет клипа основан на традициях гагаузского народа, связанных с праздником Хедерлес. Радостно и трепетно шагает по сельской улице молодежь. Из каждого дома с улыбкой выходят односельчане, присоединяясь к шествию. Народ собирается в живописном месте на окраине села, где под взмахи лопасти ветряной мельницы кружит зажигательный хоровод. Молодежь качается на качелях, дети играют в народные игры. Женщины готовят праздничные блюда – булгур и калачи. Парни соревнуются в борьбе и ловкости владения кнутами. Здесь же проходят традиционные скачки на лошадях и бои петухов. Красота природы, уникальность традиций, прекрасное исполнение песни. Все это помогает окунуться в атмосферу одного из самых ярких праздников Гагаузии – Хедерлес. И Главное управление культуры Гагаузии представило премьеру клипа на песню «Хедерлес».